अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः आविर्भूतो सकारुणो श्रीवामन नारायण रूपानुग प्रवरुदो श्रीकेशव प्रिय भजे वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु भयेव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः यथा गौरपदारविन्दे विन्देत भक्तिं कृतपुण्यराशि तथा हृदि अकस्मत् राधापदं भोजसुधाम्बुराशि कनक जलद गात्रौ नीलसनाब्ज नेत्रौ मृगमदवर भाळौ मालती कुन्दमाळौ तरल तरुण वेशौ नीलपीताम्बरेशौ स्मरणिभृत निकुञ्जे राधिका कृष्णचन्द्रौ हा देविकाकु भर्गद्गदयाद्वाच याचे निपत्तभुवि दण्डवत उद्भटार्ती अस्य प्रसादमबुधस्य जनस्य कृत्वा गान्धर्विके निजगणे गणनां विधेहि अङ्गसमलिमच्छटा विरवितो मन्दीकृतन्दीवरं जाड्डं जागुडरोचि साङ्विदधतं पट्टाम्बरस श्रिया वृन्दारण्यनिवासिनं हृदिलसदामाभिरामोदरम् राधास्कन्धनिवेशितोज्ज्वलभुजं धयेम दामोदरं भक्ताविहीन अपराधलक्ष्यै क्षिप्त्वाश्च कामादितरङ्गमध्ये कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। मैं सबसे पहले अस्मदीय परमाराध्य गुरुपाद पद्म ओम विष्णुपाद परमहंस स्वामी अष्टोत्तर शत श्री श्रीमद् भक्तिवेदांत श्रील वामन गोस्वामी महाराज ओम विष्णुपाद परमहंस स्वामी अष्टोत्तर शत श्री श्रीमद् भक्तिवेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज सपरिकर प्रभुपाद सरस्वती ठाकुर एवं समस्त गुरुवर्ग के श्रीचरण में
अनंतकोटि साष्टांग दंडवत प्रतिज्ञापन करता हूँ। तदनंतर नरसिंह महाराज समस्त साधुओं को यथायोग्य प्रणाम एवं सादर अभिनंदन। हम लोगों ने चक्रवर्ती ठाकुर कृत ये माधुर्य अकादमी आलोचना कर रहे थे। उस दिन दिखाया था कि अप्रतिपत्ति में लय विक्षेप न रहने पर भी जो श्रवण कीर्तन आदि में असमर्थता देखी जाती है उसे अप्रतिपत्ति। अप्रतिपत्ति होने पर मन में उत्साह नहीं होता है, निरुत्साह हो जाता है और आलस्य आ जाता है। फिर कह रहे हैं उत्साह ही श्रद्धा का जीवन है। तो उसमें रूप गोस्वामी पाद बताए उत्साहत निश्चयात धैर्यात। इस संदर्भ में एक बात कहना चाहूँगा, मैं फल विक्रय का उदाहरण दिया था जो संगत एगात ये आईलिड गिरना ये नहीं होगा। से गुरु जी बताया कि जब प्रतिदिन जाती उनको और जो सहेलियाँ है तुम क्यों जाती हो बेकार की, तुम एक डोकरी हो और निज जाति के हो और तो महाराज नंद के बेटा हो, क्यों तुमसे दर्शन देंगे, तुमसे क्यों मिलने आएगा, वो तो कहाँ अंदर महल रहता है, छोटा बच्चा खेलता है। उनको टोकती और वो मन में स्थिर कर रखा है दर्शन करना ही है। बस देखो तुम लोग हमें मदद कर सो ना, हमसे निरुत्साहित मत करो नहीं तो हमसे बात मत करो। उन लोगों का संग छोड़ दिया। ये है संगत गत में बताया आपकी पवनी आपकी पवनी गिरने नहीं होगा उधर, नहीं तो वही सब बोले गुरु जी आपने बताया था मैं रिकॉर्ड किया इसलिए बता दिया। कल हम लोग बता रहे थे कि निष्ठा दो प्रकार, साक्षात भक्ति विषयनी एवं तद अनुकूल विषयनी। साक्षात भक्ति विषयनी तीन प्रकार हैं, कायिकी वाचिकी एवं मानसी। कायिक में दिखाया था भगवत श्रवण। भागवत श्रवण का क्यों, और भी तो पुराने ग्रंथ हैं, जितने भी पुराण सब सबसे श्रेष्ठ हैं भागवतम श्रीमद् भागवतम, इसलिए भागवत श्रवण। रूप गोस्वामी पाद भी बताए भक्ति के अंग अनंत में सर्व प्रधान है 64। 64 से भी उनको घटा करके 9 किया, 9 को भी घटा करके 5 किया। उसमें दिखाया साधु संग नाम कीर्तन भागवत श्रवण मथुरा वा श्रीमूर्तिर श्रद्धाय सेवन सकल साधन श्रेष्ठ यही पंच अंग कृष्ण प्रेम जन्मा यही पाँचेर अल्प संग। इसमें भी रूप गोस्वामी पाद भागवत श्रवण दिखाया। इसलिए ये चक्र ठाकुर ये कौन है, इस रूप गोस्वामी अवतार है वही बता रहे हैं भागवत श्रवण। तुलसी चयन, तुलसी चयन के नियम क्या, पहले उनके प्रणाम तुलसी देवी को वृंदा देवी को, फिर चयन करने का मंत्र बोल के चयन करना पड़ेगा, फिर चयन हो जाए क्षमा मांगने का मंत्र सब काल बताया था। और माला गुंथन ये माला भी बताया कृष्ण के दो प्रकार, एक वर्णमाला एक वैजयंती माला। बोलो सुनो वैजयंती माला किसे कहते हैं, क्या क्या नाम है, एक कनेर है गेंदा है और गिजबा है, दो दिन तीन दिन तो बताया, बोलो दामो आम्र अशोक मल्लिका माधवी बकुल, ये पांच फूलों से गले से लेके पैर तक लटका हुआ तब वनमाला। एक वैजयंती माला, वनमाला वन के फूल से छोटा होता है इतना पैर तक लंबा नहीं। फिर माला गुथना अर्चन और दंडवत प्रणाम परिक्रमा, ये सब धाम परिक्रमा कर रहे हैं। निकुंजपुर तो काल परसों तीन तीन परिक्रमा लगा लिया,
कल रात को भी तीन लगाया, परसों रात को भी तीन लगाया वृंदावन की। उनसे कहूँगा कि कहाँ से इतना एनर्जी, मुझे भी इतना एनर्जी दें, मैं भी थोड़ा सेवा कर सकूँ। ऐसे परिक्रमा को पाद सेवन कहा गया है। ये निष्ठा के जो लक्षण है साक्षात भक्ति विषयनी, इसमें साक्षात भक्ति होती है। क्यों? धाम बलदेव प्रभु हैं, इनकी परिक्रमा, इनकी सेवा हो रही है। श्री मंदिर बार्जन, मंदिर को झाड़ू लगाना और पोछा लगाना। अब आते हैं बाची की। बाचिकी में भगवान के नाम रूप गुण आदि का कीर्तन, स्तव स्तुति, प्रतिदिन कुछ ना कुछ स्तव स्तुति करना चाहिए। जब हम कीर्तन करते हैं उसमें फिर स्तव है, स्तुति है, जो गोवर्धन अष्टक है, सड़क गोस्वामी, ये विभिन्न ये स्तव स्तुति में आता है। फिर विज्ञप्ति, विज्ञप्ति में प्रार्थना, वंदना, ये सब बाचिकी है। फिर विज्ञप्ति भी दो प्रकार के हैं, एक शरणागति, एक लालसामयी। फिर ये विज्ञप्ति फिर रूप गोस्वामी तीन प्रकार दिखाया। उसमें एक है संग प्रार्थनात्मिका, दैन बोधिका, और एक सा लालसामयी, कुछ ऐसे हैं। उसमें दिखाया विज्ञप्ति में मत्तुल्लो नास्ति पापात्मा नापराधि च कश्चन परिहारे पि लज्जा में किं ब्रुवे पुरुषोत्तम। बताया श्लोक प्रथम की बोल लाम न पारे हम मत्तुल्लो नास्ति पापात्मा। रूप गोस्वामी कह रहे, तो रूप गोस्वामी रूप से हम लोगों के लिए कह रहे हैं, मत तुल्लो नास्ति पापात्मा। हे प्रभु, मेरे समान ऐसे कोई और पापात्मा नहीं है, पापी नहीं है, ऐसे कुछ पाप नहीं है जो मैंने नहीं किया हो। नाम तुल्लो नास्ति, पूरा दुनिया में मेरे समान पापात्मा नहीं है। Нет никого более греховного, чем я во всей Вселенной. Я самый падший греховный. Нет никого большего, кто собирал аппаратхи, чем я. Нам аппарат, кхам аппарат, сева аппарат. Нам аппаратхи 10 типов дхама, аппарат тоже 10 и 32. ऐसे बहुत से अपराध हैं। первое нам अपराध ऐसे भी अपराध नहीं हो कि जब मैंने किया नहीं हो। कृतिका प्रेतन में तो जो शेष टाइप ऑफ फेस। पाप मन को इफेक्ट करता है, मन को पाप प्रभाव डालता है। такого типа действия, которое я не совершил греховного. Грех, он воздействует на ум, а апарадха на душу. Поэтому апарадха намного более сильное по сравнению с грехом. Грех, он воздействует еще раз на ум, а апарадха воздействует на душу. वैष्णव अपराध यदि उठे हाथी माता उपाड़े बा छिंडे तार सुखी जाए पाता। самое серьезное оскорбление это оскорбление вайшнава, самое тяжелое. वैष्णव अपराध में जैसे हाथी क्या करता है, ऐसे सूंड में पकड़ता है, उखाड़ के फेंक देता है, ऐसे сделав любую другую аппаратху. Корень бхактилаты, он не будет прекращен, но если мы совершаем вайшнава аппаратху, то мы искореняем корень самого нашего бхактилаты. Поэтому самое лучшее для нас — это просить прощения. А если мы не знаем, кому мы совершили оскорбление, то мы можем просто повторять на святые имена. И через это мы просим прощения. Если мы знаем, кому мы совершили оскорбление, и все равно еще не просим прощения, то тогда это еще больше усиливает
усиливает влияние этого оскорбления. Рупа Госвами говорит: «Хей, Пуруша, хей, Кришна, что я могу тебе сказать?» Мне так стыдно, что так много апаратх и оскорблений совершил. И во время Баджана Харинама я совершал все эти оскорбления. 3-4 дня приезжали преданные издали для Гурудев. Я чувствую, мне так страшно. Джогай Мадхай Тора Накори Спап, Джогай Мадхай Боли Аннаре Пап. Я так много греховных действий совершал, пока совершал, пока повторял святые имена. И какие действия тоже в прошлом совершал. Но сегодня Махапрабху говорит: «Джагай Мадхай». Они попросили прощения у Махапрабху, и он просил, он простил их, но они не совершали оскорбления снова и снова. Мне стыдно даже просить прощения у тебя, потому что я так много грехов совершал. Слава самая. Следующий тип молитвы. Вегиапатия имеет три типа. Второй тип — это... Говорится, как, так как... У молодого мужчины автоматически привлекается молодой женщиной, также в обратную сторону. Женщина привлекается мужчиной очень легко. И тот же самый мужчина, когда состарится, глаза и все конечности будут те же самые, но он уже больше не будет привлекаться. И та же самая женщина, которая... привлекается молодым мужчиной, и тоже, когда станет старый, она больше не будет привлекаться, потому что это за привлечение глазами. Что это за привлечение сенсорных глазах? Мы не должны думать, мы не должны смотреть напрямую на глаза, потому что мы сразу привлекаемся, мы должны очень... Мы должны... смотреть в глаза. Шримад Бхагаватам упоминается, что мы не должны... Мы не должны даже смотреть на эти встречи, где встречаются молодые мужчины и женщины. Особенно те, кто совершает баджан, не должны на это смотреть. Лала Самая. नामानी तो उद्भास्प पुंडरी काक्षम आपके नाम लेते थे आँख में बाष्प था पानी आएगा आंसू आएगा और मैं तांडव नृत्य करूँगा लज्जा शरम छोड़ करके दिन कब आएगा फिर बताया कि कदा गंभीर रया बचा सियाजुक्त जगत प्रत्ये प्रभु आप अपने शक्ति के साथ बैठे रहेंगे और गंभीर वचन से कहे मुझे पंखा झेल चामर झेल ये कब आएगा मेरा दिन Я буду совершать свой баджан на берегу Ямуны. Симан, Рубгасай Пад, Баджан Гатте, Самадистоке, Рахани Лиламе, Прабхас Карке, Себа Карре. Кясе Руб Манджари Ке Руб Ме. Аритха Дас Госвами Ви, Харинам Карте, Самадистокар, Апни Брадж Ке Саруб Ме, Зас Себа Карре, Джугал Ке Сарке. Господь, по Твоей милости. Я бы хотела, чтобы ты тоже мне давал наставление, когда ты мне будешь делать. Шрила Гурудев говорит, что Рупа Госвами медитировал на вечную форму Шрирады Кришны и служение им. मेरा ऐसे दिन कब आएगा रूप मंजरी कहेंगे ले ये मेरा झूठा सेवा तू ये सेवा कर मैं दूसरी सेवा करता शुरू मंजरी चला समाधिस्थ हो गए तब बता रहे हैं
Шридупаманджари карар читапада падма. Радхарани, она поместила свою голову на колени Кришны, и Шридупа Госвами полностью погружен в эту лилу. Амадата канака гаури падара бинда сангбахана нисанакай тава кинкариссе. Батая? Шридупатам ки болла? Шридупаманджари карар читапада падма. Радхаджи थोड़ा थकी हुई है कृष्ण के गोद पर सिर रख के सो रहे ऐसे रूप मंजरी चरण संवाहन कर रही है इतने में रति मंजरी दूर से देखा ओहो सामने आ गई दास गोस्वामी भजन समाधि तो रूप मंजरी मुझे कभी अपने उच्च सेवा प्रदान करेगी что когда Шри Рамати Радхарани она устает, она кладет голову на колени Кришны, а Рупа Манджари она массажирует руки Шри Радхаджи. И таким образом Шри Рупа Госвами видит свою собственную форму. И когда же Рупа Манджари мне даст свои остатки того, что она чувствует по отношению к Кришне, и что она делает? Она указывает Радхе Манджари, чтобы та начала омахивать божественную читу. Образом Рупа Госвами сам совершает служение и в таком же служении задействует своих учеников. И когда мой день настанет, это все вандана. Мы говорим, Ванда Хам Шри Гуру. Я Бигапти. Я Дамодар Свами Жанте Пранам Мантр Ситарамке. Расри Рамандана. Ванда Махе Махе Санам. Харако Данда Канданам. Джанаки Хридаянанда Чанданам Рагунанданам. Я Адкана Бхот Асан Хе. Ар Бхот Сундар Хе. Руб Госвами Пад. Я Дикхая. Я Бандана Ко. अब मानसी सेवा जो साक्षात भक्ति विषय नहीं पहले काय की दिखाया बातची की अब मानसी दिखा रहे हैं श्री भगवान के नाम रूप गुण लीला आदि का स्मरण मनन आदि मानसी है प्राश्वेत दमदार प्रभु अश्लोक दो लीला दिखा रहे मानसी रूप गोस्वामी भजन कर रहे हैं करते करते समाप्त हो गए अब कृष्ण गोचारण में गए उधर हरिनाम कर रहे हैं आंख बंद चुपचाप हो गए अब मधुमंगल आ गए फॉर्म गोस्वामी मोर पंख है और बंसी है ये तुम देने का हंस रहे जैसे चाचा हंस रहे हैं बहुत तले हंस रहे हैं тебя желтая одежда अब इतने में दूसरे और क्या हुआ मथुरा मथुरा कंस के मित्र नाम है केसी इफ्लेटा मधुमान बोल говорит дай мне свою желтую одежду это тогда всем наследовать хорошо Кришна говорит можем с одеждой и Кришна дал Питамбару и Флейту तुम इतना चिंतित क्यों हो बोला सखा तुम्हें मैं क्या कहूँ मेरा शत्रु बहुत प्रबल है मैं किसी तरह से मंत्र मांगा और मैं जब कृष्णा तक दा तुम्हारे ये तो क्या मंत्र मुश्तो दाल से प्राइस खोजे तो सब में थर्ड सरी कंपोमान कौन है से शत्रु बोलो मैं मार कर बालों केश बल्शोवा जम
именно в образе лошади, он говорит: «О, Митра, мой друг». Он друг, что же я могу сказать тебе? Я не могу убить одного из своего врагов. Потому что когда ты поднимаешь свои брови, все, все демоны и полубоги, они трясутся. Кеша сказал: «Скажи, кто ты, я тебя убью немедленно». Это очень... если это маленький мальчик, нет проблем, я его сразу же убью, и я его раздавлю, как комара. Кришна придет для этого. О, этот пастушок. Я просто убью его немедленно, поэтому не волнуйся, Камса. Это Камса говорит. Камса говорит Кеша. И Камса послал своего друга Кеши демона, а в то время Мадхумангал играл в его одеждах, в надежде, чтобы получить ладху, которая все время приходит к Кришне. И Кришна пас коров. Камса дал описание демону Кеши, как выглядит Кришна. В описании подходил, разумеется, Мадхумангал. И Камса предупреждает: не думай, что это какой-то простой случай. Очень многих демонов посылал в прошлом, но никто не возвращался. То же произошло с путанной. Кеша говорит: она глупа, эта женщина. Она не могла убить даже маленького ребенка. Когда путанная, глупая женщина, она была послана убить Кришну, маленького совершенно, но он не смогла этого делать. Спросила: кто, кого еще? Послали. Очень много демонов послал, говорит Камса. Что Бакасура тоже мог убить Кришну немедленно, но он так много времени на это. Бакасура тоже. Камса называл многие имена демонов. И Кеша говорит: ну, не все глупые, я немедленно его убью. Он был очень уверен в себе. И Мадхумангал, Питамбару, Перо, Павлиния, и играл на флейте, и он выглядел как Кришна, и все смеялись, и все хлопали в ладоши. И Кеша сказал: можешь ли ты мне сказать, этот мальчик, который ты говоришь, как он выглядит? У него павлиния перо, он носит желтые одежды, он также играет на флейте, у него такой голубоватый тело. И у него нет оружия, он говорит: нет, он без оружия убивает. О, тогда я немедленно его убью и вернусь. И когда он перешел во Вриндаван, он увидел. Когда он пришел, увидел мальчика, Мадхумангала, но и все совпадало, кроме цвета тела, оно не было цвета темной тучи, злого дождя. И он подумал, Кеша, что просто поиграли и покрасили тело. И что произошло? Кеша напал, а Мадхумангал, он упал на пол. Теперь думали: о, Мадхумангал. Говорит, и Мадхумангал взмолился за Кришну: о, мне не нужны эти твои лады, все эти сладости. Это так очень опасно быть в твоей одежде. И тогда Кришна переоделся в свою собственную одежду, и все дразнили Кришну. И Кеша думал: я же только что убил его. А нет, он до сих пор жив. И что он делал? Он уже хотел убить Кришну. И
И Кришна, он поднял кеши в воздух и затем кинул его в небо. Я думала, как это возможно, что маленький мальчик так далеко кидает огромную землю? Итак, все эти специальные демонов были даны. И Кришна, он смеялся, а и Исаки также смеялись. Исаки знали, что нет никакого демона, который придет и не будет убить Кришны, поэтому они просто наслаждались этими лилами. Итак, когда Кеша пришел и открыл рот, то Кришна засунул руку в его, в его рот. И его рука она стала подобна огненному шару. То есть горела, но и он хотел укусить руку Кришну, но он не мог даже дышать. Его большие глаза, они просто вывалились из его глазницы, и так он был убит. И он не мог пойти и вернуться и передать послание Камше. Он был так уверен в себе. И Рупа Госвами, он помнил эти лилы вечные, вот Вриндаване, которые совершал Кришна. И Вайшнав Канджи Кришна Дас. Это тот, кто не мог ходить должным образом. И в то время, когда Рупа Госвами, он сидел в медитации, видел эти лилы и смеялся, то вот этот вот вайшнав, который проходил мимо, подумал, что он смеялся над ним, что он неправильно ходит. И он обиделся в своем сердце. И потом у Рупа Госвами больше не происходило это лила. Он не мог понять, что произошло. Затем его старший брат, Санатана Магасвами, объяснила ему, что ты, возможно, совершил кому-то оскорбление, поэтому ты не можешь больше видеть эту лилу, потому что ты сделай. Позови всех вайшнавов и все те, кто придут, ты их накормишь. А если какой-то вайшнав не придет, то это и есть тот человек, которому ты совершил оскорбление. Джива Госвами и все другие Госвами, все пришли, все были так счастливы, что Рупа Госвами организовал фестиваль. И Аканджи Кришна, да, сказал, нет, я не пойду, зачем я буду идти туда, к этому оскорбителю? Он сказал, это же фестиваль, все должны прийти, но Аканджи Кришна, да, сказал. И Джива Госвами передал, что все так счастливы прийти, но Аканджи Кришна, он не хочет приходить к тебе. Он спросил, почему? Рупа Госвами, наверное, ты совершил оскорбление Волтасун Сапам. И поэтому Санатана Госвами и Рупа Госвами, они пришли к Аканджи Кришнадасу и сказали, пожалуйста, приходите на фестиваль. Он спросил, зачем мне приходить? Когда я проходила мимо, то Рупа Госвами смеялся надо мной. Рупа Госвами сказал, я даже не знал, что ты в это время приходил. Я видел лилы Господа Кришны в своем уме, но я смеялся внутри себя, но я не смеялся над тобой. Моя душа смеялась, и проявление этого произошло на моем теле. А Кришна, и тогда этот вайшнав сказал, о, Аканджи Кришна. Вообще, на самом деле, это было оскорбление Аканджи Кришна Даса, потому что он не мог понять, что Рупа Госвами тогда находился в медитации и видел лилу Кришны, и он попросил у него, прощения. И это, когда мы помним лилу Господа, его форму, его имя, это Манаси Сева, это все совершается в уме. Внешние части тела, они не задействованы. Еще один пример. Шридаса Госвами, который совершал баджан на берегу Радхакунды. Он сидел немножечко сыворотки каждый день.
И вот 24 часа в сутки он пил только немножко сыворотки и ничего больше, кроме этого не пил. И местные жители дали ему. Имел еще какие-то определенные листья, но он не пришел от Нарма. И Шрила Гуру нашел листья Канама, которые выглядели таким образом. Мы тогда были вместе с Шрилом Гуру, мы могли найти. Они как чаши такие выглядят, эти листья, но такие листья уже больше не существуют. एक नल था पानी आता था सब क्या किया वो मथुरा से बैद्य ले गए ब्रजवाई बताया ये बंगाली बाबा है ना बहुत चावल खा एक दिन तो एक दिन तो वैष्णव जबलिया नहीं बोला डॉक्टर ने साबुत चावल पेट में है ब्रजवासी क्या गाली देते हैं चाचा И в то время был весь леса и роща. Не янта хэ. Боле сале бэк, ты боле баба бангали чавал хата хэ. И потом послали доктора из Мадхуры, когда он приехал, чтобы проверить пульс. А ты боле чавал хали я бахут. Этого гаса. То байда бигде нехи. Он потому что ест рис, а он не может переварить рис. И рис до сих пор у него... находится в его желудке. И сказали доктору, что Раку надо встать с вами, он вообще не ест рис. Вроде вас сказали, как это? Как это? Сказал, нет, это невозможно, сказал доктор. Если вы мне не верите, вы можете спросить Радханатхарас Госвами самого. Радханатхарас Госвами сказал, да, он прав, я съел рис. В обед в моем уме я встретил Прамананду. И он сделал кхир. Когда Радхарани предложила Кришне этот кхир, он сказал, кто это сделал, такой прекрасный кхир, одна из моих манджари. मन में सेवा करे शरीर पर प्रभाव पड़ते हैं मानसिक सेवा जो बताया जो तत् बाची की मानसिक तीनों का उदाहरण शाम का लक्षण यही तक हरे कृष्ण वंशा कल्प तरु भश्च कृपा सिंधु भय वच Патитанаң бхаване бхо, вишнаве бхо, намо намо. И они хотели, то есть Рати Манджари, они хотели дать этот рис Рати Манджари, который я приготовила. И то есть получается, и Кришна, и Радхарани, они давали ему этот рис. Они были как соревнования, что кто Рати Манджари съест рис с моих рук, говорил Кришна, или Радхарани говорил, ты же моя подруга, ты моя служанка, почему ты будешь есть рис его, с его руки? Таким образом, Рати Манджари, она переела тогда рис, и это отразилось внешне на теле Рагунатхи Даса Госвами. То есть, что он переел слишком много кхира. Ладно, на этом лекция заканчивается. Харе Кришна, всем большое спасибо. Дандават, ой, Дандават Панама, Рада Бол. Харе Кришна, спасибо большое за перевод. Кришна, привет. Всем приятного тоже спасибо. Приходите вечером на Харикатху.